Друзья, всем салам! Хочу поприветствовать вас у нас на канале. Всем большой пламенный привет с берега Каспийского моря, с нашего прекрасного, любимого, теплого моря. Сегодня мы решили у нас на даче сделать шашлык. Как бы сказать правильный, такой классический шашлык, который мы обычно делаем у нас на обширонских, на бакинских дачах, в кругу друзей, с семьей. То есть то, что мы делаем обычно, когда хотим вкусно поесть. Так, вот для этого мы приобрели такой, купили хороший у нас половинка барашка, симпатичный, такой не очень молодой, не очень старый, в самый раз. Вот начинаем его разделку и посмотрим, как пойдет дальше. Так, с мясом мы разобрались. Вот у нас получилось столько мяса на шашлык. Я думаю, килограмм 5. Из этого нам понадобится немало лука. Обычно, как мы маринуем мясо? Мы используем только лук и перец. И солим обычно в конце. Так что нарезаем лук полукольцами. Засыпаем это все обильно. Мясо перемешиваем, и это все уходит, дело у нас в холодильник на несколько часов, на 3, 4, на 5. В принципе, чем больше, тем лучше. Так, режем лук. Так, все, друзья, лук нарезали. Теперь переходим к маринаду непосредственно. Открываем крышечку. Достаем перец. Я считаю, что это главная приправа для маринада, для мясного маринада. Обильно. Особую остроту он не даст, зато невероятный аромат. Черный перец — это король всех приправ. Так, теперь лучок всыпаем сюда аккуратненько. Вот так. Вот так. Осталось. Так, чистенько. Теперь ручкой. Так, начинаем наше мясо перемешивать с луком, с перцем, чтобы все соки друг с другом перемешались, как говорится. Только мы не делаем ничего лишнего, никаких лишних приправ. Самое основное. Перец, лук. Все. Вот он наш классический бакинский маринад. Так. Наш маринад готов. Теперь закрываем крышкой. И все это дело уходит в холодильник на 3-4 часа. Все, ребята, уносим в холодильник.
Все, друзья, прошло 4 часа. Наше мясо основательно замариновалось. Посмотрите, оно даже вид поменяло. Как будто мягче стало. Да, в общем, все в лучке, в перчике. Мясо полностью готово. Ставим мясо минут на 10-15 и займемся овощами. Потому что какой бакинский шашлык без овощей? То есть мы займемся овощами, а мясо будет дожидаться своей очереди. Так, мы взяли хороший кусок курдюка, молодого барашки. Нарезаем его вот такими пластинами длинными. Разделять так, как нам нужно. Узкими длинными полосками. Это для баклажана, для наших тимьянок. Вот таким вот образом. И буквально кубиками, квадратиками это будет для нашей картошечки, которая тоже очень интересно и прелестно выходит на углях. Вот такими вот кубиками. Так, берем сейчас наши баклажаны, демьяночки, мангал. Делаем вот такие продольные надрезы. Берем наши полоски курдюка. Вот, покороче. Скрываем таким образом. Пальчиками вставляем. Хорошенько солим, не жалея соли. Вот так. Сверху. Так. Вот, полезно. Пальчиком раскрываем. Вставляем наш курдюк. И обильно солим. Так, берем наши демьяночки, баклажаны. И вот так, ребята, диагонально. Вот так. Вот так мы. Вот так. Красиво. Нанизываем на шомпер. И 5 пойдет. Вот так. О, красота! Так. Все, друзья, с демьянкой мы разобрались. Теперь переходим к картошке. Картошки я хочу показать вам один способ. Это меня научил мой хороший родственник. Именно используя вот этот метод, картошка в 99% случаев получается очень сочный, не пересушенный, самое главное, и вкусный, соответственно. Значит, здесь можно делать по-разному. Здесь есть как бы этот метод, делится на две части. Можно каждую картошку поделить на две примерно ровные части. Кстати, забыл сказать, картошки нужно брать обязательно размером примерно с куриное яйцо. Не больше, не меньше. То есть это оптимальный размер. И что мы делаем? Вот посмотрите, это такой лайфхак как бы, да. Я взял чайную ложку, обточил ее на наждаке, ее края, то есть заострил. И теперь вот этой ложечкой мы делаем круговым движением в середине картошки. Делаем вот такую лунку. Оп! Вышла вот такая шапочка. Значит, берем ее вторую половинку. Вот так. Делаем то же самое здесь. Шапочка нам не нужна. Повторяем это со всеми другими картошками. Удаляем из нее такую шапочку, вернее, грибочек, скажем. То есть лунку. Наша задача сделать в каждой картошке лунку небольшую. Так. Вот таким вот образом. Конечно, это можно сделать и простым ножом, но ложкой просто намного удобнее. Так, теперь что делаем?
берем шомпур, нанизываем первую половинку вот таким вот образом. Потом берем кусочек курдюка, так, и в ямку, в лунку. Теперь берем половинку, вторую половинку от этой картошки и вот так вот прижимаем. Посмотрите, сдалека кажется, что она целая. Вот она уже на шомполе. Так, вот повторяем со второй картошкой то же самое. Значит, лунки в обеих половинках и в середине курдюк. Прижимаем. Посмотрите, как будто опять целые картошки. О! Хирургическая операция. Теперь есть почти такой же метод, но немножко измененный. То есть кому как больше нравится. В принципе и тот действенен. Да? Берем целую картошку, мы уже ее не разрезаем. Просто с каждой стороны мы делаем вот такую же лунку. Раз. Два. Готово. Так. Повторяем то же самое. Здесь чуть-чуть по-другому. Значит, куйрух, курдюк. Здесь уже чуть-чуть по-другому. То есть следующая картошка, которая насаживается на шомпур, она вот так вот прижимается к следующей. Нормально. Так. То же самое. Следующей картошкой мы прижимаем. Вот получается вот так, ребята. Почти нету щели. И наш курдюк остается как бы внутри этих двух картошек. Между ними как бы внутри обеих. Так, ну это еще не все с картошкой, ребята. И завершающий этап. Значит, берем уже нанизанный шомпур с картошкой. Вот так смазываем его максимально, насколько это возможно. Обволакиваем буквально вот этим бараньим салом, то есть курдюком. Насколько это возможно. Вот так. И вот так все по одному берем. Смазываем вот этим жиром. Сейчас я вам скажу, для чего мы это делаем. Так. Вот так смазываем. Хорошенько, не жалеем. Ни жира, ни рук, ни картошки. Так. Так, а теперь берем крупную соль. Обязательно крупную. Сыпем вот так себе в ладошку. Вот так вот, не жалеем. И берем вот этот уже смазанный жиром картошечный шомпур. И вот так, смотрите. Смотрите, как прилипает соль. А на углях это будет очень красиво. Так, итак, друзья, значит, наши демьянки и картошечка готовы. Переходим к помидорам. Здесь все намного проще, конечно. Здесь существует всего лишь одно правило. Когда нанизываем помидор, делаем это выше к его хвостику голов, там, где более твердая часть. Так он меньше вероятность, что он упадет в угли во время готовки. Вот так. Вот так. Ближе к зеленой части. То есть не посередине, а именно вот так, ближе к зеленой части. Так. Переходим к нашим острым перчикам. Например, из овощных шашлыков я больше всего уважаю перец, лично я. Значит, вот так же, по диагонали. Не поперек и не вдоль.
Вот таким вот макаром. Вот так достаточно. Так. Еще по одному можно. Так, друзья, с овощами мы закончили, они полностью готовы уже идти на угли. Теперь переходим к основной части, к нашему мясу. Значит, прежде чем, как говорится, посылать это на мангал, мы должны это хорошенько вот так вот посолить. Вот так. Солим. Перемешиваем, конечно. Мясо уже, знаете, как я вот руками чувствую, оно дошло. Оно теплое, оно нормальное, оно просится уже на угли. Вот так вот тщательно перемешиваем. Вот. Посмотрите на эти кусочки, друзья. Какая красота, какое мясо красивое. Супер. Все, мясо уже готово к нанизыванию. Переходим к нанизыванию, берем вот такие наши красивые кусочки. И вот так вот на шомпур каждый из них вот таким вот макаром нанизываем. Вот таким вот макаром. Вот так. Достаточно. Сюда. Вот, друзья. Мясо просто прелестное, честное слово. Красота. Были очень жаркие стали, ребята. Смотрите, какие красные. Пора их распределять равномерно по всему мангалу. Вот таким вот образом. Ой, какая красота, смотрите. Какие. Огни Баку. Да, в первую очередь мы на вот такие раскаленные яростные угли кладем наши овощи. Картошечка, наши демьянки. Вот так. Помидорчики. И наши красавчики перчики. Все. Все красиво у нас уложилось. Как солдатики прям. Так, это можно переставить. Вот таким образом. Все, ребята, процесс пошел. Я не знаю, слышно вам или нет, уже шипение. Недовольное шипение демьянок. А может, довольны, кто знает. Так. Не, нормально.
Ласточки как летают, и классно. Еще чуть-чуть, и наши перчики уже готовы. Ждем буквально минут 5. Так, это шампунь готов. Перчики готовы. Все снимаем. Вот таким вот образом. Ничего. И вот таким вот образом сложим их аккуратненько, симпатичненько выкладываем на блюдо. Остались наши помидорчики. Сеньорчики-помидорчики. Вот наши помидорчики. Тоже готовы. Все, помидор готовы, их тоже куча. Все, посмотрите, друзья, на эту красоту. Овощи уже готовы. Все цвета радуги на тарелке, как говорится. Поехали. Так, проверим нашу картошечку, друзья. Супер, она уже тоже полностью подошла. Можно ее отправлять к нашим овощам. Вот это наши первые картошечки, которые половинчатые. Так. Ну, все овощи готовы. Красота. Вегетарианский праздник. Почти. Вот. Берем наши красивые кусочки. Так. Ага. Так, наш шашлычок уже доходит, ребята. Посмотрите, какая красота. Кусочки румяные, хорошие. Как говорится, по мне так главное правило шашлыка — это не передержать, не пересушить. Так, контрольный надрез. Проверяем мясо. Смотрите. То есть, если выражаться стейковым языком, уже медиум есть. Так что еще пару минут и снимаем. Все, ребята, наш шашлык полностью готов. Его уже можно снимать в шампуров. Вот так вот. Хлебушком. Нашим верным дедовским способом. Этот хлеб, конечно же, достают шашлычнику. Все вы догадываетесь.
Все, ребята, наш шашлычок готов. Последний штрих, просто его украсим. Вот таким вот образом, как у нас делают на Кавказе, в Баку. Все, прошу кушать. Шашлык подан.